Всем здорово, с вами Ферум, и мы возвращаемся к обзору глав про Чихару. Как вы помните, мы остановились на том, что в дикой схватке Чихару и Рона Чихару закосплеил прием Оливера. У него получилось схватить Рона за голову и замахнуться своей головой. Рон был шокирован и парализован. В этот момент он вспомнил запах крови и тот самый день, когда он познал поражение. Он вспомнил те гигантские кулаки, которые были над его головой. Всю свою жизнь Рон Шобун прожил налегке. Он никогда не встречал противника, который может его победить. Во всех своих боях он никогда не проигрывал. Но в этот день, когда Каку Шунсэй пригласил его на турнир Рай-Тай, он был уверен и подготовлен, как всегда. И тот день отличался от предыдущих, ведь его соперником была гора мышц черного цвета, сильнейший боец Америки. Он выглядел сильно, но не думаю, что он прервет мою череду побед. Но его мышцы были настолько прочные, что Рон просто не смог проткнуть их своими пальцами. Когда он атаковал его пресс, его пальцы были сломаны, и тот самый захват и удар головой закончил этот матч. И в тот день Рон познал поражение. И когда Чихару решил нанести свой удар головой, Рон сказал, что не может позволить этому повториться, чтобы какой-то байкер-бомж нанес ему этот удар. В кармане у него находилась рука, которая была уже готова ударить с максимальной скоростью. Рон кричит, что покончит с этим, и со всей силой наносит удар в челюсть Чихару, тем самым прерывая его атаку. У Чихару деформируется лицо и вылетают зубы. Все были в шоке от удара Рона. В этот момент Чихару находился в воздухе. Рон достал руки из карманов и встал в стойку. Его лицо напряглось настолько, что вены на лице появились. Ну, типичное мое лицо, когда я сижу на толчке. Ну и наши зрители поняли, что игры кончились. Рон наносит удары своей сильнейшей техникой, которую он также юзал против Оливера. Оливер выдерживал такой град ударов, а вот от таких ударов кости и ребра Чихару трескались, а также страдали и внутренние органы. Он даже вывихнул руку Чихару. Чихару кричал от боли. И на десерт Рон завершает свою атаку, впечатывая Чихару в землю. Ну все, я закончил. Теперь я точно победил. Зрители были впечатлены от ударов Рона. Особенно его последний удар, который обезобразил лицо Шибя. Все, бой точно закончен. Кровь Чихару капает вниз, тем самым покрывая весь асфальт. Однако ни одна капля крови так и не упала на белый костюм Рона. Его белый костюм остался чистым. Вау, Рон настолько крут, что даже костюм не испачкал. Вот какова сила сильнейшего бойца китайской мафии. Рон стоял спокойно, как будто ничего не произошло, а его противник лежал полностью убитый. Рон спрашивает Чихару, может ли он встать, чтобы продолжить бой. Но увидев, что Чихару молчит, Рон развернулся и пошел. Но Чихару был в сознании и слышал слова Рона, и он хотел встать, но его тело просто не реагировало. «Давай, вставай!» Неужели Рон один из тех, кто рожден побеждать? А такие, как я, это просто разменная монета? Такие, как я, рождены быть боксерской грушей для своих противников? На пути Рону встают люди, которые кричат. Все они кричат «Шиба Чихару! Шиба Чихару!». Они болели за Чихару. В этот момент Рон понял, что они подбодряют Чихару, чтобы он снова встал. Чихару кричит на Рона. Ему надоело уже быть тем бойцом, которого просто избивают. Рон удивился, что Чихару снова смог встать. Чихару вставляет свой глаз на место, а челюсть вставляет обратно. Руку он починить не смог, но все равно он готов продолжать. Чихару был полон решимости отдать все свои силы. Рон до сих пор удивляется. Этот человек неестественен. В его теле не было логики, как будто в байке это что-то необычное. Он не мог нормально стоять, но он все время продолжал бой. Видимо, моя миссия еще далека до завершения. Глава заканчивается. Жалко, что в марте 12 глава не вышла, но раз один месяц взяли отгул, следовательно, я думаю, что следующая глава будет крутой. Уже надеюсь, что нам покажут уже бой Ханаямы и Шунсэя, а то нам показали только, что Ханаяма замахнулся, а Шунсэй встал в стойку. Хотя это манга про Чихару, а не про Ханаяму. Но мое мнение, глава классная. Мы видим, что Чихару не сдается, но все равно пока что шансов нет. А еще у него вывихнута рука, и вряд ли он сможет с ней что-то сделать. Ладно, в апреле точно выйдет 12 глава. Как только она выйдет, сделаю обзор.
Ну а я буду с вами прощаться. Спасибо за просмотр. Если ролик вам понравился, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И оставляйте свои комментарии по-братски. А то я в теневом бане. И непонятно, когда из него выйду. А также и на мою телегу подписывайтесь. С вами был Ферум. Приятно было делать это видео для вас. Всем пока!